Сейчас у нас сегодня наш читальный зал это дом поэзии. Мы сегодня будем слушать поэзию Европы, поэзию Западных э, поэтов. Поэзию Западных поэтов сказала, да? Мы с ним услышим поэзию Европы. Кто у нас сегодня принимает участие, кто будет вести вечер? Итак, участие принимает доктор, биологических наук, профессор за кафедрой истории и теории зарубежной литературы Наталья Александровна Высоцкая. Я мешаю вам, бежать. Наталья Александровна Высоцкая. Врач, наш врач, который нас, наших детей, врач в высшей категории нашей поликлиники Филосиевского района Евгений Черняковский. Известный киевский бард, всеми нами, ну всем нам известны киевский бард, все любимый нами Барт, лауреат премии Юрия Долгорукова, член редколлегии журнала «Радуга» Владимир Кадыров. Так, отлично, отлично начался вечер, и, в общем, это хорошая нам запевочка. Вечер называется «Европейское наречие». Мы сейчас с вами по Европе будем путешествовать. И хотя начинается все с Испании, крайней такой южной и даже, наверное, юго-западной точки, все равно вектор в сегодняшнем вечере будет очень четко просматриваться север-на-юг. Мы будем путешествовать север-на-юг, потом после Испании. Вот, будем делать разные причудливые кульбиты, заезжать в какие-то неожиданные такие места. Так что поехали с нами. Федерико Гарсия Лорка, гитара, перевод Марины Цветаевой. Начинается плач гитары, разбивается чаша утра. Начинается плач гитары, о, не жди от нее молчания, не проси у нее молчания. Неустанно гитара плачет, Как вода по каналам плачет, Как ветра над снегами плачет, Не моли ее о молчании. Так плачет закат о рассвете, Так плачет стрела без цели. Так песок раскаленный плачет о прохладной красе камелей, Так прощается с жизнью птица под угрозой змеиного жала. О, гитара, бедная жертва Пяти проворных винжалов. Лишь звездой путеводный гореть, Разорвал этот круг, За тобой спешу, мой друг, Так легко без тебя умереть, Разорвал этот круг, за тобой спешу мой друг. пролью серебристым ключом. Не печалься, мой свет, никакой разлуки нет. Я с тобой, я за правым плечом. Не печалься, мой свет, никакой разлуки нет. Я с тобой, я за правым плечом. Так печально в саду неземном земле ты мой дом, Постучусь о золотых лучах зари, Голубок пролетел над окном. Постучусь о золотых лучах зари, Голубок появляется очень много новых переводов сонетов Шекспира. Но для меня переводы Самуила Яковлевича Маршака все равно остаются самыми любимыми, наверное, потому что знакомыми с детства. Я прочту два сонета. Дай мне волю, я бы прочла 22 и больше, но не буду вас терзать. Итак, сонет 74. меня отправят под арест без выкупа, залога и отсрочки, Ни глыба камня, ни могильный крест, Мне памятником будут эти строчки. Ты вновь и вновь найдешь в моих стихах Все, что во мне тебе принадлежало. Пускай земле достанется мой прах, Ты, потеряв меня, утратишь мало, с тобою будет лучшее во мне, А смерть возьмет от жизни быстротечной Осадок, остающийся на дне, То, что похитить мог бродяга встречный, Ей черепки разбитого ковша, Тебе мое вино, моя душа. И еще один сонет 147. Любовь не дух. Моя душа больна томительной, неутолимой жаждой. Того же яда требует она, который отравил ее однажды. Мой разум, врач, любовь мою лечил. Она отвергла травы и коренья, И бедный лекарь выбился из сил, И нас покинул, потеряв терпенье. Теперь уж мой недуг неизлечим, Душа ни в чем покоя не находит, Покинутые разумом моим, и мысли, и слова по воле бродят. И долго мне, лишенному ума, казался раем ад светом тьма. У нас получится сегодня безо всякого труда и напряжения несколько раз показать, как переводчик взаимодействует с тем, что переводит. Но в данном случае будет не Маршак сейчас, а другой переводчик с английского, Борис Леонидович Пастернак, 43-й или 44-й год, заваленная снегом дача в переделке. Стихотворение называется «Уроки английского». Когда случилось петь, демони, а жить так мало оставалось, не по любви к своей звезде она по Иве. Иве разрыдалась, когда случилось петь дездемоне, И голос завела, крепясь, про черный день тишайший демон ей. Моток плавучих русл припас, когда случилось петь Офелии, А жить так мало оставалось, всю сушь души свело и свело, как в буре стебли синовала. Когда случилось петь Офелии, а горечь слез осточертела, с какими канула трофеями, с охапкой верб и чистотела, да в страсти с плеч отлечь, как рубищу, входили в сердце замиранием. Бассейн вселенной стан свой любящий Обдать и оглушить мира. Была очень большая просьба администрации библиотеки, чтобы непременно вечерей прозвучал Высоцкий. Ну давайте, конечно, там, где он соприкасается с европейской культурой, совершенно напрямую. Это очень умное и интересное стихотворение «Мой Гамлет» 1976 года. Я только малость объясню в стихе. На все я не имею полномочий. Я был зачат, как нужно, во грехе, В поту и нервах первой брачной ночи. Да, знал я, отрываюсь от земли, Чем выше мы, тем жестче и суровее. Я шел спокойно прямо в короли И вел себя Наследным принцем крови Я знал, все будет так, как я хочу Я не бывал в накладе и уроне Мои друзья по школе и мечу Служили мне, как их отцы короне Не думал я над тем, что говорю И с легкостью слова бросал на ветер Мне верили и так, как говорю Все высокопоставленные дети Пугались нас ночные сторожа, Как оспою болело время нами, Я спал на кожах, мясо ел с ножа, и злую лошадь мучил с тременами. Я знал, мне будет сказано царуй, Клеймо на лбу мне рог с рождения выжег. И я пьянил среди чеканных сбруй, Был терпелив к засилью слове книжек Я улыбаться мог одним лишь ртом. А тайный взгляд, когда он зол и горьк, Умел скрывать воспитанный шутом. Шут мертв теперь, аминь, бедняга Йорик. Но оказался я, отказался я от дележа, Наград, добычи, славы, привилегии Вдруг стало жаль мне мертвого пажа я объезжал зеленые побеги, Я позабыл охотничий азарт, Возненавидел и борзых, и гончих, И от подранка гнал коня назад, И плетью бил за гонщика веловчих. Я видел наши игры с каждым днем, Все больше походили на бесчинство, Не нравился мне век, И люди в нем не нравились. В фарточных водах, по ночам, тайком я отмывался и от земного свишней интриги. Не нравился мне век, и люди в нем не нравились, и я зарылся в книги. Мой мозг до да знаний, жадный, как паук, все прозревал недвижность и движение. но толку что от мыслей и наук, когда повсюду им опровержение. С друзьями детства перетерлась нить. Нить оказалась схемой. Я бился над проблемой быть-не быть, Как над неразрешимой дилеммой. Но вечно, вечно плещет море бед. В него мы мечем стрелы, В сито проса, Отсеивая каверзный ответ От призрачного этого вопроса. Зов предков слыша, сквозь затихший гул, Пошел на зов, сомнения крались с тылу. Груз тяжких мыслей вверх меня тянул, А крылья про плоти вниз влекли в могилу. В непрочный сплав меня впаяли дни, Едва застыв он начал расползаться, Я пролил кровь, как все, и как они я не сумел от мести отказаться. А мой подъем пред смертью есть провал. Офелия, я от не приемлю, Но я себя убийством сам сравнял С тем, с кем я лег в одну и ту же землю. Я Гамлет. Я насилье презирал, я наплевал на датскую корону, Но в их глазах за трон я глотку рвал. И убирала соперника патрону. Но гениальный бред, но гениальный всплеск Похож на бред в рожденье. Смерть проглядывает косо, А мы все ставим каверзный ответ И не находим нужного вопроса. чтобы сегодня прозвучали и некоторые из европейских языков. И все, что мы скажем на иностранном языке, все прозвучит и на русском. Итак, Percy Bysshe Shelley. One word is too often profaned for me to profane it. One feeling too falsely disdained for thee to disdain it. One hope is too like despair for prudence to smother, and pity from thee more dear than that from another. I can give not what men call love, but wilt thou accept not the worship the heart lifts above and the heavens reject not, the desire of the moth for the star, of the night for the morrow? the devotion to something afar И русский. И тут же Пастернаковский перевод этого стихотворения. Это не так уж перевод, скорее перепев. Перевод, перевод перепев. Что... Нет, да, наверное, так. А uh -huh. пошли на слово одно и стало рутиной над искренностью давно смеются в гостиной, Надежда и самообман, в восходных недуга, Единственный мир без румян, участие друга. В ответ я любви не прошу, но тем беззаветней По-прежнему произношу обед долголетний, Так бабочку тянет в костер. И полночь к рассвету И так заставляет простор Кружиться планету. Вот, мы все еще пребываем на британском острове, на британских островах, скакнули на несколько десятилетий дальше, и теперь у нас пошел певец британского империализма. Киплинг, перевод Константина Михайловича Симонова. Это неизменный хит восьмимартовских концертов. серые глаза, рассвет, пароходная сирена, дождь разлука, серый след, за винтом бегущие пены, черные глаза, жара, в море сонных звезд скольжение, и вдоль борта до утра поцелуй в отраженье синие глаза, вина. Вальса белое молчание, Ежедневная стена Неизбежного прощания, Карие глаза, песок, Осень, волчья степь, охота, Скачка вся на волосок, От падения и полета Не судья и я для них, Просто так, без мнений вздорных, Я четырежды должник, Карих Синих, серых, черных Как четыре стороны Одного того же света Я люблю в том недвины Все четыре этих цвета Ну, знаете, всякий раз Такой быть? Да. в что такое Шотландия. Я, как вы знаете, автор народных песен, но я еще автор народных баллад. Время от времени я пишу баллады от имени тех или иных народов. Да. Иногда, да, иногда. В общем-то, люди понимают это за чистую монету. Ну это же интересно, мистифицировать хороших людей. Шотландская баллада. Мак. Однажды в атаке шотландских парней гуляла по родине светлой своей. Вдоль озера юноши тихо брели, любуясь красотами светлой земли. Все были в доселе при острых мечах, шотландские пледы цвели на плечах. И тут, как всегда, им заспорить пришлось, кто более ловок и рыжеволос. Постойте, вскричал самый юный из них, вот маковый лук перед нами возник. Оставим мечи, обойдемся без драк, подобен шотландцу огненный маг. Известно, что в битвах мы все хоть куда. Не лучше ли в прятки сыграть, господа? Прекрасно придумано, мол ли все. О, как восхитительны маки в России, и так без мечей и без лад боевых мы спрячемся в этих цветах полевых. Вот смерть. В шотландских домах Без затеи дворя не хватились Пропавших детей. Печальные мамаши, Угрюмы отцы, по, сведому, по свежему следу Помчались гонцы. Лишь поздней ночью У черного пня нашла сыновей Боевая броня, А подле валялись мечи И щиты, и красную кровью Горели цветы пытаясь хоть что-нибудь толком узнать, приехала к лугу шотландской знать. Как только псари усмирили собак, собак воскликнули матери. Это же маг! И тут же сыновни любви не тая, из маковых кущ поднялись сыновья. С тех пор не дозваться шотландцев никак, пока громогласно не крикните «Марк!». Ну, конечно, какой разговор о Шотландии без Роберта Бернса. Я прочту несколько его стихотворений, в переводах, конечно же, Маршака. Потом будет немного Гейны, тоже в переводах Маршака. Оба поэта, юмор и лиризм, но вы понимаете и вы услышите, какой разный юмор и какой разный лиризм. Итак, Бернсовские женщины. пробирает вдоль калитки, полем вдоль межи, Дженни вымахла до нитки вечером воржи. Очень холодно девчонки, бьет девчонку дрожь, Промочила все юбчонки, идя через рожь. Если кто-то звал то сквозь густую рожь, И кого-то обнял кто-то, что с него возьмешь? И какая нам забота, если умежит, Целовался с кем-то кто-то вечером воржи. Ты свистни, тебя не заставлю я ждать, Ты свистни, тебя не заставлю я ждать, Пусть будут брониться отец, мой мать, Ты свистни, тебя не заставлю я ждать. Но в оба гляди, пробираясь ко мне, Найди ты лазейку в садовой стене, Найди три ступеньки в саду при луне. Иди, но как будто идешь не ко мне, Иди, будто вовсе идешь не ко мне. А если мы встретимся в церкви, смотри, С подругой моей не со мной говори, кратко не ласковый взгляд подари, а больше смотри на меня не смотри, а больше смотри на меня не смотри. Другим говори нашу тайну, храня, что нет тебе дела совсем до меня, но даже шутя, берегись, как огня, чтобы кто-то не отнял тебя у меня, и вправду не отнял тебя у меня. Ты свистни, тебя не заставлю я ждать. Ты свистни, тебя не заставлю я ждать. Пусть сходят с ума, отец мой, мать. Ты свистни, тебя не заставлю я ждать. Кто там стучится в поздний час? Конечно, я, Финли. Иди домой, все спят у нас. Не все, сказал Финли. Как ты прийти ко мне, посмел? посмел, сказал Финлей. Еще наделаешь ты дел? Могу, сказал Финлей. Ой, тебе калитку отвори. А ну, сказал Финлей. Ты спать не дашь мне до зари. Не дам, сказал Финлей. Попробуй в дом тебя впустить. Впусти, сказал Финлей всю ночь ты можешь прогостить. Всю ночь, сказал Финлей. С тобою ночь одну побудь. Побудь, сказал Финлей. Ко мне опять найдешь ты путь. Найду, сказал Финлей. О том, что буду я с тобой. Со мной, сказал Финлей. Молчи до крышки гробовой. Идет, сказал Финлей. как быть мне, девчонки, как жить мне, девчонки, с таким муженьком. Заширен и Пенни, загублена Дженни, обвенчана Дженни с глухим стариком. Сердит он и болен, всегда недоволен. В груди его холод, в руках его лед. Кряхтит он, бормочет, уснуть он не хочет. Тяжко пробыть с ним всю ночь напролет. Брюжит он и злится, знакомых боится, Друзей сторонится, такой нелюдим. Ко всем он ревнует жену молодую. В худую минуту я встретилась с ним. Спасибо на свете есть тетушка Кэти. Она мне дала драгоценный совет. Во всем старикану тречить я стану, Пока он не лопнет. Я начал за нею, немало я ласковых слов говорил, но более всех имели успех слова: мы поженимся, Шелла Онил. Дождался я брака, но вскоре однако лишился покоя, остался без сил от ведьмы проклятой. Ушел я в солдаты, оставив на родине Шеллу Онил. Решился я вскоре бежать через море, С колонной прусаков в атаку ходил, Навстречу снарядом, ложившимся рядом, С шипением и свистом, как Шелло онил У Фридриха в войске я дрался геройски, Штыха не боялся и с пулей дружил. Нет в мире кинжала острее, чем жало безжалостной женщины Шелы О'Нил. Приготовились и за одну секунду перелетели через Ламанш в да. Южном направлении да. и оказались в самом сердце континентальной Европы. Ну да, гейна, Германия. В почтовом мы катили, касаясь друг друга плечом. Всю ночь в темноте мы шутили, болтали, не помню о чем. Когда же за стеклами в раме... Открылся нам утренний мир, Амур оказался между нами, Бесплатный слепой пассажир. Они мои дни омрачали обидой и бедой, Одни своей любовью, Другие своей враждой. Мне в хлеб и вино подсыпали отраву а за каждой едой. Одни своей любовью, другие своей враждой. Но та, что всех больше терзала меня до последнего дня, Враждою ко мне не пылала, любить не любила меня. За столиком чайным в гостиной спор о любви зашел. Изысканы были мужчины, чувствителен нежный пол. Любить платонически надо, советник изрек приговор. И был ему тут же наградой супруги насмешливый взор. Священник заметил любовью, пока ее пыл не иссяк, мы вред причиняем здоровью. Девица спросила, так, любовь ⁇ это страсть роковая, графиня произнесла, И чашку горячего чая барону вздохнув подала. Тебя за столом не хватало, А ты бы, мой милый друг, Вернее о любви рассказала, Чем весь этот избранный круг.